Российскую империю. Ну не, не получилось. Развалили же. Развалили же. Каким образом? Ну, то есть Российская то империя Российская состояла Российская только Российская лишь из РСФСР? РСФС. Ну. На основании, на основании какого? Основание российского. Не может в российский может, закон действовать на территории России. Может. Может. Российский закон. Ну, это право ты, Российской это ты виртуально мне А реально, а реально заканчивается... происходит. Здравствуйте. Этот, Этот уже спит, походу. Здравствуйте. Шапка. Не смейтесь. Не смейтесь. НЛО? Нет, 5G. Нет, 5G. 5G. Угу. А что такое? Это суперинтернет? Нет. Че? Это суперсила. Суперсила. Угу. Ага. Прямая связь. Прямая связь. С хост, -депом. С хост -депом. А, этот Старлинг, блин. Не. Не. Не, у тебя круче. Естественно. Нет, Обсуждаю тему войны, России и Украины. А что ее обсуждать? Как что? Что воюем и воюем, что ее обсуждать? А кто виноват? А кто виноват? Кто, кто? виноват? Три силы. Да ладно. О, три. О, три. А кто третья? Да. А кто третья? Украина. Вот это поворот. Так, так. Сейчас вот непонятно. непонятно. Первые тогда Что тут непонятного? Россия с Западом воюет. Так да. даже больше скажу не Россия, а Восток, наверное. Восток? Восток. Да. А, а, по а, почему, а зачем? почему? Зачем? Зачем? Потому что Запад начал навязывать свои приколы. Востоку это не нравится. Угу. А почему, именно, а в почему именно в Украине? А Украина сказала, ну правительство Украины предоставило. С своих людей сказала вот давайте мы будем решать вы нам бабло и оружие Чего? скажите а вот скажите а вот когда все это когда началось все это... когда все это началось угу. Угу. я думаю когда в, в России революция произошла 1993? 1993? Нет. 1917. Ух ты ка. Ух ты -ка. Прикольно. И что а, произошло и тогда? Шо? А что тут как? Произошла революция, блин. Украина поднасолила немножко России. Пошло поехать. Ух ты, интересно, а чем? Чем? Угу. Да в 1918 году зашли в Курскую область. Под командованием немцев, кстати. А мы ну, туда заходили? Или вот так получилось, что мы там были? А? Мы, туда заходили? мы туда заходили? Конечно. А откуда? А откуда? Из Украины. А вот а с момента, м, как это говорится, как, это говорит как развалилась как Российская, Российская империя, Российская что империя? образовалось что на развалинах Российской, Российской империи? Россия образовалась. Ну СССР. Ты, по-моему, перепутал. Подождите, Россия, подождите, или, Россия СССР? или СССР? Ну еще СССР, когда как бы не сформировано было, угу. Украина решила войти в Курскую область. Подождите, Хапуста, подождите, подождите, Украина в, решила, в, войти. решила войти. На, на развалах, а, на развалах э, Российской, э, Российской империи Российской что образовалось? СССР. Образовало? В каких границах? СССР? Грани... А СССР а а а это, а что что это что такое? Союз советских социалистических а республик. Когда он а когда он образовался? Ну, я то вот не скажу. Ну, хоть приблизительно. Когда прямо это право. Там кто-то признал, кто-то не признал. Ты серьезно? Разные Что даты признал? я не вижу. Не, не признал. А ты вникал. Что признал? Кто, кто признал? признал? Кого кто не признал? признал? Ну, да, признал. там, допустим, Запад не признавал СССР долго. Вы слышали такое Вы слышали выражение «союзный договор» 1922 года? Какой договор? Союзный. Союзный. С кем? Что с кем? Такое Что выражение вообще слышали? Кто с кем договорился? Республики, Республики, которые входили в состав Советского Союза, подписывали да, союзный республика. договор 1922 году А, ну-ну. Этим договором, Этим договором считается начало образования, образования Советского Союза. Союза. Так вот, скажите а мне, с момента а, развала а, Российской а, империи а, до 22 года, до момента, был, до момента образования Союза Советских Социалистических, Социалистических, Социалистических республик, что республик, республик, что происходило? Да что и гражданская война происходила, да, что происходило. Вот в результате гражданской войны что образовалось? Что как образовалось? получилось как, так, что, как, что... империя, империя развалилась, развалилась, а в двадцать втором году получился Союз со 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 республик. Со республик. республик? Как так вышло? Ну Россия... по, по большому счету была Российская империя, стала Советская социалистическая республика, да и все. Ну не получилось развалить. Вы что, совсем тупые? Российскую империю. Ну не полностью? получилось. Развалили, Развалили же. Развалили К Каким образом? Вы забыли. Забыли про це? Ну, то есть Российская империя состояла только лишь из РСФСР? РСФСР. Ну. А, все, тогда а, да. -то, да. Итак, возвращаемся да, к реальности, возвращаемся, потому что тут ты сильный, то, а то, я, то, я, я, короче, я, ну, короче, ну не, реально, не, реально не то, знаю, не да, шарю. Ну, те шарю. Шапка, Скажи мне, вот результат, там, почему война началась? Где-то вот там, где там, между 17 и 22 годом? Еще раз. Почему раз. сейчас война идет в Украине? Потому что там что-то происходило между 17 и 22 годом? Я думаю, да. Тяжелый случай. А что же там происходило, а что же там как произошло? ты думаешь? Что происходило? Ну. Ну, это ж не один десяток лет, что происходило. Ну да, да, не, один. Я, там, да не один. В 1918 году там Ну да, если, если а, взять 17-й развал до 22-го 22 22 союз, 22 союз, 22 союз э, образовался, прозвало, то это ж не один десяток лет. Это ж куча десятков лет. Вот вот, вот, Да, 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 да. Да-да-да, да. Друзья. Сьогодні кожен із нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом, ми сила. Ну, я думаю, Російська імперія буде відновлюватися в своїх границях. як до 17 года. Как до 1917 года. Запад этого. Запад хотел дальше Россию немножко покрышить. Ну, что-то вот. А зачем вот вот а ему это, я... это там, это у них спроси, не у меня. Ну ты это, ты, ты же это то родил? Ну, как? Под, там, потому что даже где-то видел, ну, опять же, в Ютубе, блин, а Там даже Маргарет Тэтчер, по-моему, что, там, Сибирь несправедливо, что России принадлежит. Угу. Всякое такое. Так война почему да, началась? Война, я я, я вас ответ, ответ или нет? Ну ты ж помнишь, что перед операцией, ну перед войной, хочешь, по-твоему, давай. Когда Герасимов там ездили, они в этот, в НАТО там встречались, в Брюсселе, по-моему. Там как бы типа ультиматума было. И? и? Ну ты помнишь этот момент? А нет? когда, а началось, а вот когда началась, война? началась война? Ты мне так война, и не ответил. Когда? В феврале? Какого года? 22 -го. а Раньше, а, что, раньше происходило? что происходило? Раньше произошел у вас переворот. Крым, Донбасс, ЛНР не захотели с вами быть. У нас произошел, у нас переворот? произошел переворот? А что, нет, что ли? Нет. А что произошло? Была объявлена антитеррористическая операция, был Майдан, оккупация Крыма была. Что тебя интересует? Как можно оккупировать несколько миллионов людей, которые говорят, не, не, мы в Украину не хотим. Силовым методом. Силовым методом. Это при том, что стояли там войска украинские, украинские. Да, только численность тех войск, которые были сосредоточены в Крыму и на границах с Крымом, они численно превышали вооруженные силы Украины. Ну да, и они сказали, это не, ну и Совершенно верно. Совершенно верно. Понятно. И многие. Но это не дает права силовым методом захватывать территории государства соседствующего, понимаете? Не дает права. Это называется агрессия по отношению так, к, к другому государству. государству. Агрессия, угу. когда местные жители говорят, не мы в такой Украине не будем жить. А кто спрашивал а кто местных жителей? А референдумы проходили. Да, референдум проходил 16-го, только решение по поводу этого референдума было принято 6-го. И в этом решении уже было решено обратиться к Путину, к Федера... Совету Федерации о том, чтобы Крым присоединить к составу Российской Федерации. 16-го референдум в принципе, ничего не решал, никто не ждал результата. Я уже не говорю о том, что этот референдум проводился против закона. Против закона. Ну, какого? На основании какого на основании как... Против какого закона проводился? Ну вот на основании, а, какого? На основании какого? Ну Россия, наверное, в России нашли. Так это территория закон. Украины, это территория какая Россия? Россия? Какая какая Россия? Россия? Причем это Россия? Ну и что? Что и что? Если что это что? Территория, Если украины... территория Украины, то все, что происходит да, все, что на происходит территории Украины, должно Украине, соответствовать законодательству, законодательству Украины. Если Украине, это не происходящее не соответствует не законодательству, законодательству, соответственно, это противозаконные, противозаконные действия. Я понял. Получается, Януковича, значит, как бы сняли вы законно, а остальное все незаконно. Покажите, Покажите мне, где сняли Януковича. Янукович. А вы же его не смогли, кстати, там снять. Там что-то сколько-то голосов. Он был президентом 25 мая. И вы начали мочить там дальше Майдан свой там. Кого начали, начали и, мочить? Ну, если бы он остался, это понятно было, бы, что из Каддафи с ним. Еще, Еще кого раз. Кого начали раз, мочить и где? Мочите, где? Да вы бирку джли, вы что? Прикалываетесь? Бажаем здоровья. Мы, бойцы 5-й отдельной важкой механизированной бригады, выполняем свои боевые задания на Запорожском направлении. Звертаємося до команди Кіт Лекс з проханням про допомогу в зборі коштів на авто та комплект зимової резини до нього. Сума збору 300 тисяч гривень. Ми маємо потребу в цьому авто для підвозу БК та особового складу на позиції, зв'язку з погіршенням погодних умов. Дуже просимо долучитися до цього збору. Слава Україні! Героям слава! Такий бірку! Річ іде уже очікуваний. Вы мусоров начали мочить. Они начали первые начали оказывать и, физическую они силу Они первые начали. Мотивующих. Потом, да, потом, потом пошли да, эти пошли. как их называют. А как, а как вы по закону э начали мочить? одной стороны, и с другой. Ну вот, они сказали, да не, мы манали эту Украину. Вот Кто, сказал? Кто сказал? Донбасс. Луганск, Крым. А где они а где вообще так они сказали? На основании Я жителей. тебе еще раз говорю, проходил референдум. На основании, на основании какого Российского. Не может Не в российский, российский закон может. действовать на территории может. Крыма. Может. Российский закон Но это, это ты, это Российской ты Федерации. вот виртуально мне говоришь. Национальное а право а национальное а реально, Российской а Федерации а реально заканчивается произошло. на ее границе. Ты реально или За границами граница? Российской Федерации действовать как Бум. А на территории Россия, государства да, Украина да, действует наша национальная россии система. Кому? России. Я понял. Но ну, тогда понимаю, это называется это противоправные, противоправные действия. По отнош... э, противоправные по отношению кто сказал, что так нельзя? Международный суд по правам а человека. А что решении, такое международное действие за... Международная. международная. А когда Колин Паул там махал пробиркой, когда Ирак мочили, а Мы потом сказал, Паул, что это... Говорим о событиях Югославию там мочили, это что? И ты мне тут рассказываешь, Еще что раз про... международное? Здесь да. то, что он там махал. Ну, при том, понимаешь, когда кто-то открывает, тот закон нарушает, другой говорит, да мне тоже можно. Понял все равно. Понял все равно. А что тут непонятного? Что тут непонятного? Никто же не осудил ни США, ни это за Югославию, за Ирак. Россия тоже сказала давно. Как раз таки Россия не говорила, что они потом голосовали за резолюцию. Голосовали, но никто никого не осудил. Да. Да. Фу, господи, да, ты что там знал, далеко ходить? Резолюция 40 -40 -40 -40 -40 -40. Америкосы применили против японцев две атомные бомбы. Короче, ты начал за Джопой, все... я да уже сказать Да ну, потому что да, ты мне рассказываешь за какое-то международное право, которое не работает. Ты уже за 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 все, да? Ну не, не работает, дружище. Да это у тебя голова не работает, понимаешь? Почему она не работает? Ну я тебе по факту, события, а ты мне про виртуальность. Против законов Украины? Ты начинаешь лезть на международное право? Зачем? Я ж говорю, нам на ваши законы. Все, я понял. Вам, соответственно, вы гопники эти, как их называют, вот эти, которые с большими палками. Неандертальцы Да? да? Да. Роз, да. Базар, слушай, отвечать, слушай, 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 слушай сюда внимательно. А, ты знаешь, где а, ты крейсер знаешь, Москва? Где крейсер Москва. Кто? Крейсер Москва, крейсер флагман Флота Флорофия. А, ну и что? Знаешь? Знаешь? Знаешь, знаешь. Дорогу найдешь. Дорогу найдешь. После тебя. Давай, иди. Давай, иди, Давай, иди на. Если вам понравилось це видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех новинок напишіть в комментариях свою думку або пропозицію Мені цікаво що ви думаете.